Зачем в русском языке буква «Д»? Русский звук «Д» похож на английский «Д». Да. Кудри. Лед. «Д» у нас звонкое согласное. Сравните. Дрова, трава. «Д» смягчается в конце слова и звучит похожим на «Т». Род, род, роды. Попробуйте прочитать самостоятельно. Дряхлый дед гадает. Оставьте ваши любимые слова с буквой «Д» в комментариях. Ну а я надеюсь, теперь вы знаете,